Жінки з картини Рубенса, грецькі богині та середньовічні панни. Поняття про красу мінялися часто. Кожна епоха, кожна культура та й кожна людина окремо по-своєму визначає красу жінки у стародавні часи. Красивою жінкою вважали перш за все здорову жінку, яка здатна продовжити рід. В Середньовіччя знатні люди шукали у жінці блакитну кров. У Китаї протягом десяти століть чоловік, вибираючи дружину, дивився не на її обличчя, а на ноги. Чи меншою була жіноча ніжка? Вона красивіше вважалася. Серед деяких народів Таїланду дівчаткам навивали сталеві кінця на шиї для того, щоб її витягти. Сьогодні, ось, уже на протягом кількох десятиліть, завдяки різним конкурсам краси сформувався талон краси з відомими параметрами 90, 60, 90. Магія цих цифр змусила багатьох жінок постійно сидіти на дієтах. Зараз, коли вже почали з'являтися перші зародки нових стандартів, дівчата з пишними формами стали все частіше підкорювати подіуми та перші сторінки глянцевих журналів. Ось, наприклад, нестандартна модель Тара Лін перші з'явилася у великій фотосесії Вель Франс. Найзнаменитіша модель розміру плюс приковує до себе захоплені погляди, в неї неможливо намилуватися. Красуня не пишається своїм тілом, успішно знімається в фотосесіях та кіно і заробляє на цьому багато грошей. Вік також не визначає жіночу красу. Справжнім прикладом для усіх жінок є 80-річна американська топ-модель Карменда Лореніс. Кармен почала свою успішну кар'єру манекениці в 15 років на обкладинці журнал Волк. Сивоволоса довгожителька все ще затребувана у фешн індустрії. Кармен Долорефіс постійно запрошують пройтися по подіуму та взяти участь в рекламних кампаніях. Вона потрапила до книги рекордів Гіннеса як найстарша топ-модель світу. Ну а поки люди ламають голову про стандарти краси, одеситки з великим розмахом підкорюють світові подіуми, прикрашаючи з собою модні журнали, забираючи корони на світових конкурсах краси. Всім відомо, що найгарніші дівчата в світу з України, а особливо з Одеси. И у нас сегодня в гостях две Елены Прекрасные. Это Мозалева Алена, Миссис Европа 2012 и организатор Миссис Европа 2013. И три брат Алена, Миссис Украина и участница конкурса Миссис Европа 2013. Девочки, здравствуйте. Мы здравствуйте. рады вас видеть в нашей студии. Вы украсили нашу, нашу студию еще больше своей красотой. Девочки, расскажите, пожалуйста, о самом конкурсе. Это конкурс красоты, это фестиваль красоты. Подробнее можно нам узнать, потому что нам всем не терпится. Я начну, да. да? Значит, конкурс международный, международный конкурс. В наш город приедет 20 женщин э, из стран Европы и м, будут участвовать в таком вот форуме. Это женский форум. Они освещают не только красоту, но и э, проблему, проблему женскую, э, домашнего насилия. И будет э, пресс-конференция, связанная именно с этой проблемой, где мы будем обсуждать обсуждать, как можно бороться. На самом деле, в прошлом году, когда я участвовала в конкурсе, я готовила доклад и очень плачевные статистические данные по поводу этой проблемы и в общем мы будем ее освещать. А почему Помимо именно этом... вы, Почему именно вас эта проблема затронула? Почему вы так? Ну данная им, проблема это именно проблема конкурса, который месяц Европы выбрали они такую тему и вот уже несколько лет они борются с такой проблемой. Многие женщины создали свои фонды благотворительные общественные организации в общем-то, Елена расскажет, наверное, про свою организацию. Помимо этого, в течение пяти дней женщины, которые приедут к нам сюда в Одессу, они прилетают 17 числа, они будут не только развлекаться, и э, радовать наш город своей красотой, но еще и э, будут участвовать в благотворительных акциях. Какие Мы... страны будут участвовать, скажите, пожалуйста? Это э, Бельгия, Греция, Россия, Украина, Молдавия, э, Болгария. Ну, достаточно и большой далее. список. Спасибо большое. Алена, как идет подготовка? Не страшно? Вот скажи, пожалуйста, я знаю, что с Украины будет еще одна участница из Крыма. Или это неправдивая информация? Правдивая информация будет участвовать девушка из Крыма. Uh -huh. То есть Тоже Елена Украину могут... будут представлять две участницы. Две, две Елена прекрасные, две участницы. Да так как же идет подготовка? Подготовка очень активно идет. Особенно сейчас перед конкурсом, когда я узнала о том, что конкурс призывает общественность к проблеме насилия в семье, я создала такую акцию «Украина против насилия в семье». Со мной сотрудничает общественная организация «Семья успеха» киевская. И мы уже в рамках этого проекта сделали несколько уже шагов для того, чтобы как-то ситуацию чтобы ее заметили, чтобы о ней говорили и чтобы ситуация изменилась. Что именно вы Уже сделали? создана юридическая поддержка, мы создали сайт, естественно, страницы в соцсетях, куда можно обратиться, и психологическая помощь. У нас работают психологи, которые, да, которые могут ответить в любое время. И также мы еще планируем ряд мероприятий уже после конкурса. Планируется создание методичек определенных и проведение э, тренингов на эту тему, как женщинам, столкнувшись с такой проблемой, э, вести себя. Потому что она действительно такая очень деликатная э, эта проблема. Многие ее не озвучивают, многие с этим живут. И вот, э, есть такая возможность коснуться этого как раз в рамках конкурса. А можно э, хотя бы один секретик, вот как должна себя вести женщина, если она столкнулась с этим? Ну, Во-первых, вот она должна шаг. об этом сказать, потому что наши женщины с нашим менталитетом и с нашими стереотипами «бьет – значит любит», они э, угу. часто молчат, ну в основном молчат и считают это нормой или не нормой, а чувствуют даже себя в чем-то виноватой. Э, вот э, нам. Первое, что это то, чтобы женщины это озвучили, что это, что это а они могли обратиться и не считали себя, не чувствовали, не испытывали сложности с этим. Лена, скажите, пожалуйста, наш город вообще готов принимать конкурс такого масштаба, ведь это такая огромная ответственность. Это, по-моему, впервые вообще в Одессе, да? да? В Украине впервые, не то что в Одессе. Впервые в Украине в Одессе. К сожалению, это все возложилось на мои плечи. Ну, есть люди, которые поддержали, партнеры наши. Но, к сожалению, их мало. В общем, то город мы пытались, мы хотели, но видно в связи с, с изменением политической обстановки нас не поддержал город. Но надеюсь, что все хорошо пройдет. Я хотела, чтобы сюда приехал на Украину международный конкурс. В общем, это была моя задача привести сюда и показать, разбить стереотипы о нашей стране, тем более о нашем красивом городе. Скажите, кто в жюри будет, кто будет оценивать участниц? В жюри это будут публичные люди, это люди искусства, люди непосредственно связанные с модой и артисты. Можем сказать, будет Наталья Ворона. Наталья Ворона общественный деятель, политолог, приезжает к нам из Киева. Сама вот тоже участница, финалист, финалистка множественных конкурсов еще при Советском Союзе и сейчас она принимает участие. Также приезжают к нам создатели свадебной моды в Украине, Ростислав, и, Ростислав Арно и Вячеслав Агапов. И приезжает к нам певица певица из Швеции, солистка группы Army of Flowers. Ничего себе. Ну, Army of Flowers на самом деле так каковой уже не существует, но выступает еще тоже со своими Песнями, и она будет у нас и оценивать женщин и подарит нам подарок с... свое выступление. А, да. а вот вы с Леной э, делитесь своим опытом? Ведь вы же сами были, так сказать, на ее месте. Каково <laughs> это все-таки? Ну, естественно, я с Леной делюсь. Лена пришла, познакомилась. И, и в первый же день я дала ей какие-то советы свои. Но прежде всего э, давать совет это ничего не сказать. Это внутреннее состояние, это сила мысли, это желание, это цель. Если есть цель, то никаких преград нет. Скажите, какая, э, какой образ женщины э, вы видите в вот, настоящей миссис Европа? Какая должна быть эта женщина? Ну, во-первых, я вижу это женщина целеустремленная, это женщина, которая действительно достойная хочет победы. Потому что многие приезжают и вот, а я хочу, ну, ну не получу, так не получу. Должна, должна действовать, от нее должна исходить энергетика, энергия того, что она желает победить. Плюс это, естественно, э, публичный человек, это человек, который уже чего-то достиг в жизни, может э, своим примером и показать, какая должна быть женщина. Потому что помимо того, что я поехала на конкурсы и выиграла, я давно занимаюсь юриспруденцией. Я работаю нотариусом. И как бы и... То есть успехи есть уже в вашей жизни достаточно большие, и мы вас с этим же, конечно же, и поздравляем. Да. Скажите, пожалуйста, как девочки смогут, ну, женщины, состоявшиеся, проявить себя в конкурсах? Какие будут конкурсы в рамках общего конкурса? Ну, в рамках конкурса у нас первое начинаем с конференции о том, что каждая должна подготовить доклад, я уже говорила, она будет выступать, рассказывать о своей стране. Второе это вечернее мероприятие, которое у нас будет проходить в клубе «Министериум», mm -hmm. где будут женщины показывать себя в разных социальных отношениях в плане развлекательной программы. У нас будут конкурсы, можно так сказать, талантов, где женщины см смогут спеть или там станцевать, кто захочет себя как-то проявить. И самое главное – это финальное шоу, которое пройдет 21 ноября – концертном холле «Сады Победы». Там будет четыре выхода. Это первый выход – национальные костюмы. Будет оцениваться национальный костюм. Их получат ленту за лучший национальный костюм жюри, который выберет девушку. Потом будет выход – это все в одинаковых платьях. Нам партнеры предоставляют платья достаточно красивые. И Здесь мы будем выбирать именно внешний облик, потому что будут все в одинаковых нарядах. Потом будет конкурс купальных костюмов, пляжной одежды. И последний, заключительное, это вечерний, выход вечерних платье. Лен, вот мы знаем, что ты недавно стала мамой. И хотим сказать, что ты просто потрясающе выглядишь. Как тебе это все удается? Это активный образ жизни? Да, скажи, сколько ребеночку, да, чтобы все понимали. три месяца, Буквально на миссис Одесса Аленочка была в положении. Да, я выиграла конкурс миссис Одесса Будучи на седьмом месяце беременности, и сейчас участвую в конкурсе Месяц Европа, когда моему ребенку три месяца. И, наверное, так уж получается, что я несу с собой ту идею, что все стереотипы можно разрушить, и невозможное возможно. И главное желание как Лена сказала цель. И тогда все получается. Вот, э, Лена привезла э, на Украину корону миссис Европа благополучно. теперь моя цель — удержать ее в нашей стране и еще раз показать, что наши девочки, и особенно наши одесситки, самые красивые девушки. Я так понимаю, конкурс миссис Европа из Одессы не уедет в другой стране, чтобы представить, потому что у нас все-таки самые красивые. Вот и все. Да, скажи, а как готовиться э, к конкурсу при том, что такой маленький ребенок? Кто помогает, помогает? Что помогает? Помогает к счастью у меня дома группа поддержки есть в лице супруга, в лице нашей бабушки, которая помогает, все по часам распределено, и на самом деле все, все можно. Если правильно организовать себя, организовать время, если тебя поддерживают близкие, тебя верят, и особенно если ты видишь глаза своего ребенка, который улыбается и ты знаешь, что это победа для него, тогда все возможно. Спасибо, Спасибо вам, огромные, огромное, девочки, за пришли. то, что вы пришли к нам. Мы вам, Лена, желаем, чтобы конкурс прошел так, как вы запланировали. Спасибо. Алена, мы за тебя держим кулачки все. Да, Приходите Конечно, в сады уже. Победы 21 ноября. В каком, э, время какое время? 19.00. 19 и давайте все вместе поддержим нашу Алену.